песня, ну что я могу сказать в 60 лет? С песни слов не выкинешь. Да, я пою от его лица. Песня так и называется. Эх, блин, 60. Давай. Посвящается юбиляру. Даур. Дауру Герия. Эта песня тебе посвящается. Плохо слышно, вот это плохо. А Коша, усилитель, гиперский? Нет, нет, не пойдет. Я хочу вам рассказать о мечте людской. Те слова, что я спою, подтвердит любой. Если шел бы с жизни счет задом наперед, после старости опять молодость придет. Если было б так, что вдруг после 60 наступало б 35, а лучше 25, вы улыбкою своей дали мне понять, что согласны вы со мной и хотели б так, чтобы молодость была старости мудрей, старость сделала бы нас с возрастом сильней. Чтобы с детства знали б мы то, что знать должны, что познаем лишь потом, потом и трудом. Я такой же, как и все, с каждым днем сильней, ощущаю возраст мой, что жизнь летит быстрее. Странно то, что с детства мы повзрослеть хотим, постарев мечтаем мы стать бы молодым. Я, конечно, очень рад, что мне стало 60. Радостнее будет мне нас то всех приглашать. Вот это песня. Браво, браво, Даур. Зацени, Даур, зацени. Хорошая песня. Нет слов. Молодец. Слава всегда. О чем это была песня? О мечтаниях 60-летнего. Эх, блин, 60. Что еще рассказывать? Баба Ягодка опять. Игорь? Не старые, не все ветераны. Конечно. Радик. Владимир, привет. Привет. Hello, Джонни. Джонни. Hello. Нукзар Мафиози. Алика Шкацао. Мафия. Женская. Женская там. Отгорчик. Так, и вот наша мафия, мафия, красавицы. Макланда Куцния. Астанда Дасания, Анастасия Коровякова, Терехагба и вся наша лыхнинская мафия. А там наши братья из Москвы. Зашелестело между мной. И я гляжу лишь обомлевшую. Я думал, все писал. А я-то что, не сгорел. Ридзекуэра.